О, Долі вже коло тебе пригорілася. Пошли. Пошли, бабушке подарок. Давай. Натрахалась. Безпардонно. Безсовісно. Підставила свою манділь. Дитина ще вже туди вже. Іди, не лежи біля мене. Тебе не люблю. Она поправилась, 8 с чем-то килограмм. Понимаешь, у нее вот это место, оно разверзлось. Вот как Ну это ж, набухло. ну это ж уже... Разверзлось. Ну не извини, а туда ж... Открылась бездна звезд Туда ж будут вылезать... Да, мне что-то без не дно. Там же ж будуть вилізати маленькі дітки, конечно. Ти думав, що вони ж не будуть із жопи вилізати. Это видно уже, когда она не шла здесь. Ми тобі купили подарок. Не ми, а Коля. Ну, це Самвела була ініціатива, він сказав, давай заїдемо, купимо вентилятор, ти ж кажеш, що тобі слишком жарко. Буде тобі говорить, ну, мені нормально. Розбери. Так, сонечко ще не припекло. Держи коробочку, зараз я візьму ножик, щоб відкрити. Ой, мені холодно прямо. Нормально, прохладно, я не скажу, що жарко. Маленький вентилятор. Він на пол ставиться. Ні, великий. На по. Да, отак його сюди поставите. В розетку туди і буде сюди дуть на вас. Березе. Да. А от же є, от сюди. От. Это От. электровентилятор напольный с дополнительной опцией. А дополнительная опция это пульт дистанционного управления, как телевизор. То есть тобі не треба буде нажимати на кнопку. Не треба буде вставати, ви Вставати, можете да. лежа нажати і Лежа виключити. прям з кровати, понимаешь? Нажала на кнопку. Коля вам це покаже, это научить. дує сразу, да. Какая милая это, салфетка, боже, какая прелесть. А Красивая. это кто-то, по-моему, высылал. Да, прелесть какая. По-моему, Ира Табурет? высылала с Стокгольма. Да. Табуретку? Ну, не, вот это красивая Ні, скатерть. то я сама. То вы сами делали? І біла така Ты сама. Понял. вязала вроде? Мне кажется, кто-то высылал. А ви вмієте в'язати? Ці такий крючок. Крючком, да. Мирон. Це ви крючком в'язали, да? Дерев'яний такий крючок. Умею, но А ви зараз в'яжете крючком? Тепер я не хочу. Забули, да? А раніше да. Боже, це А що? що робити? Коля, це І підставка на нерви пол. в порядку, як А що ти вона така в'яжеш. чорна якась? Що ж? Я не знаю. Господи боже, Китай чи що? Не, просто надо вытереть. Что на черное? Это тобі подставка, бачиш? Вперед. Щоб хорошо стояло. Сейчас сделаем це насадка. Инструкцию достань сразу. Так, а я знаю зачем. О, Філя. Вілі долі, вийдіть з спальні, быстро. Спальні, нікого не приглашали з вас. Семейная пара. Давайте, давайте. Что ты его ногой? Вот, это, Самвел, ты пока пульт дистанционного управления покажи. Это пульт. А такий то можно маленький. попросить звездочную отвертку? Звездочный. Ну, пусть такий Пристав- манесенький. Ну, а вам великий надо. Он, если что, А це що? це велике, це маленьке. Вам не вгадиш, Ольга Леонтьевна. Що тобі, вже не хороший вентилятор чи що? Та ще не Ні. включив. Так ще щось треба сложити спочатку. Може не складувати? А що ще? Так, сначала надо вот это. Сюда. Шурупик. Боже, як вони делают, на дирка в дирку не попадає. Ну, с той стороны, что разбери. А, тоже, видишь? Хорошо. Мгм. Давай, щоб дирка в дирку. Угу. А тут вообще щось дирка. А. Якийсь бред. І що ти не пойму, що це за подставка така? Перший раз таке бачу. Ну, Може, хорошо. щоб не упав, знаєш. Инструкцию открой. Шайба. І это. Болтик, давай. Ну, Надо вот так. а там что? А з тої сторони Вона закручуєш этим, видиш? Ой, блин, якийсь Отак. дурдом. Давай закручивай. Сейчас, да, я все Следующую, да, потом затянешь. Я всі Вот сюди теперь наискось вставь. Маленька, кругленька, на сраку слабенька. Ну, кажется, что я провоцирую. Да. Що тут сказати? А мне нравится ваш юмор, Ольга Леонтьевна. Мне нравится, когда юмор немножко с пошлицой. Я сам таке люблю. Ну, а що? Я люблю, когда люди с юмором. Коль, только сейчас оно же выпадет. Ти а что ты? можеш плакати, ти можеш скакати. Один дерев. Скотч.
Вот сюда давай, я держу. Ага. Це б моє золотко не купила, поки баба не сказала. Так, Да? я не вижу смысла здесь вентилятора, потому что здесь не жарко. Я не знаю, зачем тебе этот вентилятор. Хочешь, хочешь. лишние болячки? Я не бачу телевізор, сидю таку, а кіно. А таке телевизор хороше. при чем до холода? А жарко. Не видно телевизора, да? Жарко, и тебе с Не телевизора. телевізора, а взагалі сонце б'є жарко. А Так от надо коли штори це- другі. Як це Сонце лялю, б'є, ми якщо це в лялю. тебе є Ну, еті. де воно так припікає, так і що. Короче, сверху это Місяць як засвіта, ясненько. Хоч голки збирай. То я подержу. А ты помочь надо было, да? Просто не понял, что там. Ты вот сюда держи. Просто бо воно так не докручується, треба держати, понял? А. А в мене не такий вентилятор, так? А де у А ти вас? можеш мені подарувати, щоб Можу. він просто стояв отак ровно? Можу, да. Я думаю, достаточно. Ну, шикарно. Там, мне кажется, Коль, надо было что-то еще сверху какую-то насадку. Ты инструкцию открой, пожалуйста. Ні, саме я знаю. Ну там есть еще насадка пластмассовая, надо одеть ее, наверное, вот сюда. Коль, Коль, вот сюда закрыться должно вот Нет, это. ничего Да. Ні. Та що ніяк да. А то? Ні, отут закривається вот это. Так, я все зроблю сам. Діло. Я вмію робити вентилятор. Ой. Самвел, Убери оце. Та що ти робиш? Це до круга. Поставь вот сюда. Ось ти що, дурачок? Смотри чи що? сюда. Нет. Ну дай мне, Это говорю. Вот так оно должно закрыться. это да. Подожди, вот, тепер Нет, эту нет, ставь. нет. Ну что нет? А, ти теж трохи. Не спіши, дитину люба. Та ж хочеться ж тобі побити. Ну не докажеш. Щоб ти Ні одному, ні другому. Щоб ти телевізор добре дивилась. Нарисовані. Есть инструкция. Вон. Что за мода без инструкции делать? То що там, часи показують? Закручивай теперь. О, все. Затянулось. Вот штырь этот. Є там, да? Да. Нічого, вот это. Вот это. Вот так. Все. Не-не, она ж так не должна, мне же надо щелкнуться на эти штучки. Коль, сперва оця. А, стой, во. Не, стой. Вот. А, это откручиваем, это прижмется. Да, да, потому что она ж так будет стоять. Так, там такие вот, как кнопочки, вот, все. Вот теперь правильно. Вот так должно. Подержи меня вот так. Держу. ага, я прикручу. Все. Теперь насаживай пропеллер. Вот ее надо вот так. Не, надо было снять резинку. Як у самольоті. Теперь Да. насаживай. Ну на. Все, там оно должно встать якийсь пазлик. Нет? Вставив в тебе, чекай. Бач, надо цю штучку було перевернути. Вот так. Вот Ага. так, все. Стоп, подожди. Не, правильно. А Нет. то сверху. Сейчас я Нет. тебе покажу. Нету, откручивай, говорю. Вот эту ставь, потом вот ту и Да прикручивай. какая разница, что и так, и Вот так. ту. Это вот сюда идет сверху. А, Самое, ну что ты? це я лоханувся. Ты хотел показаться умным, получилось, да? Значит, в следующий раз получится. Вот тут получилось. Да, там Вот вот тут, да. получилось. Да. Вот тут. Теперь сначала, стой, это эти надо открыть. Стой, Ну, подержи. это открыто. Дай мне открыть. А, я думал, нет. Тебе не получилось. Ой, да. Ну, слава богу, что у вас получилось.
Що поділиш? Да. То я ж привик, що хтось петлі круте на ту сторону, а я на себе беру. О, це щось не відкривається. А ну давай попробуємо так. Угу. А ну дивись, щоб чекай. І тут внизу зайшло. Стало. Зайшло, там сам. Стало. Ох, у Закривай. На Да. двірні понапивалась. Шесте на сідьме на день Івана. Все. А отут мені не подобається. А там ти не... Там воно вниз встало. Там все нормально. Точно? Да. Угу. Тепер останній штрих. Це те, що ти казав. Угу. Так оно должно быть. Ну да. Только вот оно должно... Это идет на этих. Стой. Во. Раз, два, три шурупчика таких. Снимаем эту штуку. Так, а ну, бо так мы не прикрутим. А по-моему, это идет на заднюю стенку, а та меняется местами. Не. Хорошо, это так, а как тогда мы прикрутим? Ну, позови папу, спитай. Ну просто с той стороны. Все, снимай, я знаю. Снимай яйцо. Що ж таке? З якої сторони? Угу. Ну, давайте. Да. Такі шурупи. Ти знаєш, Андрюша? Ой, Коля, це така лампа була в надзірі. У Надьки наверху. Яка лампа? Це не лампа. То, що Андрій повний. Це вентилятор. Да, це Андрій такий. Тільки красний. Вони різних цветів бувають. Ну, та є. Тебе нам. Ти хотіла красний? Ей, Ми можемо покрасити. мені обе. Купимо балончик і На. покрасимо красний. Я тобі кажу, що я таке бачила в нас. Бо вони мене кажуть, як комп'ютеру це. Давай, вставляй. Молодец. Та то Колюня. Молодец. Та чекай, ще не включай, бо ще бахне А тут. вон внизу розетка. Там буде неудобно вам. Или удобно. Там же вход. Так він ні телевізор нічого перекривати не буде, розумієте? Ви от сюди його поставите, от, де я стою, і він буде. Мама моя рідна, ти мене прирекала. Все? Включайте. А ти дав пульт? Да, А батарейки у пульті є? Ти перевірив, чи ти просто? не перевірю. Треба було перевірити. Ну, я знаю, чи є, чи ні. Сомневаюсь, що Наверно, нема. там були батарейки сюди. Ну, ми тут включимо, Ольга Леонтьівна. Стой, я візьму батарейки. Подожди. Папа! А де батарейки в тебе стоять? Ой, я, наверное, і нема. А той без батареї. Ой, як гарно. Да? А що там ще треба батарейки І вставити? безшумно. Це як робота. Подиви, яка красота. Як жене. Десь кондиціонери. Ох, як на морі. Так, тут є програми. Ось на заборі. А, ну как он тихонько, бесшумно работает. Як На, гарно. навчи на пульту. Я це не вмію, це вчи. Значить, дивись. Спочатку на Співайте, оцю хай втору. мать встане, так як Мирно Мурло, чи як вона там. що Плаття плаття задере, на- да? Да, Держи. при Значить, вентиляторі. лежиш на кроваті. Это видеоклип маме снимите. Давай, лягай на кровать. На. Ну, Шляпу не хватает, видеоклип Ты снимите. Ну, лягай на Коктейль. кровать. Лягай туди на кровать. Покажемо тобі, як мені пульт. показує. А ну яке. включайте. Ні, стойте. Та щось хай На вот эту вторую кнопку сначала. Нажимай. На втору Да. цю. Ну, униз нажала. Направ на вентилятор. Тільки на вентилятор направити треба. Тільки направляєш не отак, а отак. Тобто треба держати, вот, щоб от туди направляти. Не вверх, а от туди. Вот. Униз. Но вона не працює, Коль, ну що? Тера кнопка. Яка? Ну, і на батарею. Подожди.
Вот эту кнопку, тайм. Це тайм. От. А там А ти казав другу. нажми на off. Это крутится, вот эта верхняя, видите, верхняя кнопка? Вот эта верхняя кнопка, она ее, если нажмете, он будет крутиться вот так. Видите, он крутится. Если вы еще раз нажмете, он остановится. Видите, в одном положении. Вот, теперь надо тут... Теперь надо тут выставить как-то, чтобы оно у вас работало, а не выключалось. Такая он крутится на вас. Вот так мы остановим его, чтобы он дул на вас постоянно. Но только тайм надо, чтобы тайм не ставить. Спид он, что это? Ого, Скорость. сильней. Вот самый максимальный. Это скорость. Вот это вот. Вот эта кнопка вам надо. Все. А выключить вот. Раз вы его выключили. Включить вот. Это будет медленно крутиться. Еще раз нажмете. Будет быстрее. Еще раз, видите, еще быстрее. И вниз очень быстро. Понятно? Вот одна кнопка, вот и выключить. Ага, оце во. Да, Оце. да, оце ви... От, зараз ви виключили. Тепер включить. Тепер включить. Раз. Все, один раз нажали. І все. Второй раз. Тому що мені 10 раз. Это меньше. Сейчас еще раз нажмете, будет еще меньше. А теперь еще раз нажмите. Видите, как быстро? Выключить низ. Вот вам две кнопки надо. Если вы хотите, чтобы оно крутилось, нажмите вот эту. И вот оно пойдет крутиться. Когда захотите, чтобы оно остановилось, опять ее нажмите. Да. Все, Да. довольно вентилятору. Ого, на, дякую. Спасибо. Дай Боже. Вот оно вот так вот крутится, это лучше хай крутится. Оно будет Ну, рассеивать.